армии, заслуженный скороспорта Виктор Сергеев, Васильев, Самара, центральный спортивный клуб армии. Да, смотрим, по темпу все в порядке, я вот вновь добавил, так же как в борьбе с Еленой Жукиной, первый полет у него такой разведывательный, он смотрит, как соперник, каков его темп, во втором полете добавляет, исполняется, и еще раз возвращаюсь к этому экипажу, потому что создание экипажа, появление Константина Подольского, как ведущий оператор, мы просто произвело тот самый качественный скачок подготовки для экипажа, и экипаж просто расцвел и начал просто ходить медали, вот так вот я сказал бы, причем и экипаж, ну, особо слышно, потому что Юрий Яков большой любитель вертолетных гонок, он считает, любит плавательный скаут, это одно из самых интересных, интересных упражнений. И в прошлом году он не смог доказать, что равных ему не действительно выиграл. Ну и вот, какая постановка, друзья, ну просто слов нет, да, никаких шансов. Аплодисменты, друзья, аплодисменты. Великолепный полет. Я думаю, что это один из самых лучших полетов, который выполнил вот на этих гонках, вообще были выполнены, потому что и темповой, и вот это вот, классическая постановка, в прошлый раз он все-таки с маха разбил воду, а этот мах был настолько мягкий, что точно не будет штраф по воде. Просто великолепный результат. Да.